Да, действительно, это очень важная тема, и сейчас ее нужно детальнейшим образом обсудить. Олег Попенко, эксперт в сфере энергетики и ЖКХ, присоединяется к нашему прямому эфиру. Олег, здравствуйте, спасибо громадное, что нашли время, очень рад вас видеть, приветствовать, спасибо. Да, приветствую вас. Олег, объясните, пожалуйста, нашим зрителям вообще, что сейчас происходит, потому что тема очень важная, что я именно имею в виду. Смотрите, с 1 января Украина должна остановить транзит газа из России в ЕС. Больше всех Среди европейских стран, по крайней мере, так пишет западная стресс, э, пресса, потеряют из-за этого процесса Словакия и Венгрия. И я правильно понимаю, что именно в связи с этим, наверное, ФИЦа пишет гневные письма главе Европейского союза, Урсуне, фон, Урсуле фон дер Ляйен также, и жалуется на Украину. Вот схема какая-то такая, почему такая активность у словацкого премьер-министра? Что случилось? На самом деле ничего не случилось основным потребителем российского газа последние несколько лет являются три страны. Я имею в виду тот газ, который поставляется в Евросоюз через украинскую газотранспортную систему, а являются три страны – Венгрия, Словакия и Австрия. Австрия заявила, что они отказываются от полностью от потребления российского газа, и австрийская компания расторгла договор – с российским «Газпромом». том этот договор был, наверное, самым долгим за всю историю отношений европейских стран и, и даже, не знаю, еще тогда Советского Союза. То есть этому контракту около, там, больше 50 лет. И вот осталось две страны. Это действительно дешевый газ и для Словакии, и для Венгрии. И в этой ситуации Словакия, и президент, и премьер, и оба премьера и Словакии, и э, Венгрии, они отстаивают возможность потреблять российский газ и играют на стороне Российской Федерации. Тут все, все очень, очень просто, Здесь не раз даже ничего искать. Все четко, мы хотим российский газ, мы хотим дешевый газ, нас это устраивает, и вот даже то, что там премьер Словакии буквально за несколько дней до того, как он обвинил президента Зеленского во всех смертных грехах, а он перед этим летал в Москву на переговоры с Путиным. Тут не надо никаких дополнительных даже доводов, как по мне. Ну да, действительно так. И, кстати говоря, вы совершенно верно э, заметили, что Фица летал к Путину в Москву. Это уже о многом говорит. Можно поставить клеймо на этом человеке. Но в частности он пригрозировал заблокировать поставки электроэнергии в Украину на секундочку Фица. И вот сегодня появилась информация, что Польша готова оказать помощь нашей стране, если Словакия отключит электроэнергию из-за этого газового конфликта. Якобы Польша компенсирует любой дисбаланс. Как вы думаете, мы можем э, верить в это или какие тут? Есть подводные камни вообще в этом процессе? Давайте начнем с того, что это не первая попытка да. время от времени останавливать поставку электроэнергии со стороны Словакии. Такие попытки были, но у них там то какие-то временные, непонятно почему возникшие работы, там ремонтные работы сетей, то они э -э какие-то там свои, то атомную станцию, они как-то некоторые блоки выводят на половину мощности и так далее. Попытки давить на Украину со стороны Венгрии и Словакии с помощью электроэнергии были. Потому это абсолютно не новость. Потому ну, здесь понятно. Может ли Польша заместить? Нет, не сможет. Потому что э, сл возможности э, Словакии и пропускная способность наших линий электропередач, значит, нашего сечения через границу Словакии, как минимум в три раза больше, чем возможности из Польши. Потому здесь либо нам надо и, и польской стороне достраивать дополнительные линии электропередач и за счет этого поставлять электроэнергию в Украину, но на это нужно время, это не один и не два месяца, чтобы это все разработать, проект построить и так дальше. Это огромный кусок работы, который надо сделать. Потому не так просто. Это заявление представителя польского правительства, оно, ну, таким, таким элементом, ну, не будем с таким вот найти, элементом будущего. Мы теоретически можем, но это теоретически может быть там на протяжении 3-4 лет. А если нам электроэнергия понадобится сейчас, здесь вопрос. А потому ну, не все так просто с решением польской стороны и вообще с решением вопроса о том, если вдруг Словакия прекратит или ограничит поставку электроэнергии в Украину. То есть в любом случае, как-то говорится, нужно держать ухо в строй, ни в коем случае не, ну, не, знаете, не недооценивать вот эти вот все угрозы словацкой стороны. Мы знаем, на что способны, так сказать, товарищи Путина. Это, как говорится, проходили неоднократно. Вы Знаете, Олег, еще один момент. Давайте поговорим про э, Про Приднестровье. Вот я сегодня прочитал, опять-таки, вот, честно говоря, не, даже не знаю, фейк это или правда, реальная угроза. Хочется узнать у... Человека, который глубоко в теме этого вопроса, то есть у вас. Суть информации в чем? Остановка транзита российского газа через Украину грозит энергетическим коллапсом Приднестровья. Вполне вероятно, что уже 1 января 2025 года там отключат отопление, горячую воду, подача газа и электроэнергии. Как, как вы думаете, правдивая вообще эта угроза? На самом деле для деле такое может быть? Ну, ситуация в Молдове действительно очень сложная. Потому как 70% электроэнергии, которую потребляет та же Молдова и Приднестровская, это никем не признанная республика, она потребляется вот той ГРЭС, которая находится на территории Приднестровья. Но которая, кстати, принадлежит Приднестровью, принадлежит Газпрому и принадлежит Молдове. И, кстати, действительно, после этих угроз, о том, что она будет остановлена, и, возможно, Газпром перестанет поставлять газ для выработки электроэнергии, то в этом случае Молдова сегодня объявила о том, что они, они вполне возможно рассмотрят вариант национализации полностью этой ГРЭС. Проблемы в Молдове есть огромные. А у них уже на сегодня стоимость газа в Молдове как минимум, на, как минимум в три раза дороже, чем в Украине. Если мы платим 7,98, то Молдова платит за 30 гривен за один куб. Стоимость электроэнергии у них тоже дороже, чем у нас. И реально выхода из ситуации до сих пор, к сожалению, никто, никакого решения не было принято. И в Молдове есть огромная проблема. Может ли Газпром поставлять газ через турецкую сторону? Может. Он может ее поставлять через Болгарию. В Болгарии есть ХАП. Через которую можно поставлять, пробовать там на Румынии и так дальше поставлять на Молдову этот газ. А достаточно ли там объемов для поставки? Это уже следующая история. Но возможность есть такая. Можно сказать так: Газпром шантажирует таким путем, давит на Молдову, давит на определенный тип избирателей, для того, чтобы было принято решение, все-таки, чтобы через Молдову, через государственные органы власти, можно было давить на Украину и возобновить транзит газа через нашу территорию. Потому давление идет со всех сторон. Российская Федерация использует абсолютно разные способы давления, разные способы влияния. Они, несмотря на все заявления о том, что им не нужен транзит, это не соответствует действительности. Это мы можем сразу отмечать без каких-либо биняков. И потому идет давление, и оно будет продолжаться. Знаете, что еще хотел с вами поговорить? Это вот такая тема, она где-то, знаете, там несколько дней назад появилась. Джо Байден может наложить серьезные санкции против энергетики Российской Федерации до конца своего срока президентства. Что тут имеется в виду? Источники Washington Post говорят о том, что Байден ранее остерегался слишком жестких санкций против энергосектора России, опасаясь резкого роста мировых цен на нефть и, соответственно, цен на топливо в самих Соединенных Штатах. Но теперь, на фоне снижения инфляции и более устойчивого глобального рынка нефти, эти опасения уже не играют такой роли, по крайней мере, так говорится в материале. Два вопроса в одном. Во-первых, как вы считаете, на самом ли деле это очень важный момент, энергетические санкции против Российской Федерации? И второе, станет ли это еще одним, по вашему мнению, таким себе пунктом, таким себе шагом глобальной цели вообще? утопить, так сказать, экономику Российской Федерации. Ну Да, я начну с того, что а Байден молодец. Байден молодец в чем? Не дать, не взять. Да. Байден молодец, но молодец в чем? Байдену уже не светит э, следующий срок. Фактически на сегодня президент Трамп. Байден понимает, что любые санкции против России абсолютно никак не повлияет на его рейтинг или рейтинг демократической партии, потому вот это а, очень простая двухходовочка на самом деле очень сложный политический ход, когда Байден за счет своего а, очень достаточно продуманного шага а, уже фактически законченной политической карьеры они подсовывают такую здоровенную здоровенную свинью своим конкурентам из Республиканской партии которое заключается в том, что что бы ни произошло сейчас на энергетическом рынке, но любые санкции, которые он вводит по России, они могут ударить также и по Республиканской партии. Потому здесь Байден разыграл на вид простую двухходовочку, на самом деле сложный политический ход, который позволяет усилить давление с первых же дней прихода к власти и на Трампа, и на Республиканскую партию. Теперь вернемся к Российской Федерации и вообще к тому, как повлияют санкции на энергетический сектор. Любые санкции не имеют свой определенный, свой определенный, свое определенное давление или тип давления. Они имеют свое воздействие в той или иной сфере. Насколько оно будет глобально сильным, оно в каждом, давайте так скажу, Каждые санкции бьют по кошельку Российской Федерации. Каждый. Ударили по газу, а и не поставляют, не покупают Евросоюз газ. Его покупает Китай. Но цена на рынке Китая и цена на рынке Европы отличается на 1000 кубов 100 или 150 долларов. Ударили по санкциям по нефтяному, нефтяному бизнесу одному из основных бизнесов Российской Федерации. появился теневой флот, появилась Индия, которая увеличила там в разы покупку нефти, но при этом стоимость покупки нефти уменьшилась, да, там тоже на 10-15 долларов на баррель. Это все влияет. Насколько в продолжительной сфере это будет влиять? Это история следующая. Почему? Потому что рынки могут меняться, могут быть может происходить какие-то там движения внутри рынка, да, там сортировка поставщиков или или покупателей нефти, все это будет влиять, но единственное, что в этой ситуации оно очень долго влияет, и это никак не ударит, скажем так, по военно-промышленному комплексу, я имею в виду санкции, потому что в первую очередь это будет бить по налогам, которые будут больше платить россияне. Это будет там, по сборам, которые будут увеличиваться и будут облагаться. То есть, условно, 95% россиян будут беднеть, а деньги будут собирать такие же, как и до этого. Просто кто-то будет платить больше за, будет больше платить там, за товары, за услуги, там, за все остальное. Ну, или будет платить там больше, когда объявил Роснефть, они хотят увеличить чуть ли не в полтора раза стоимость транспортировки нефти по территории. Российской Федерации. Это тоже своего рода дополнительные налоги, скрытые налоги, которые вводит Российская Федерация. Да, тут все понятно. Олег, вы знаете, и напоследок. Вы знаете, я забыть не могу нашу с вами беседу, где находился в этой же студии, вот так же с вами мы общались. Значит, было лето, июль или август. Градусов 35 было в Украине, жара такая сумасшедшая. И мы с вами уже тогда Обсуждали, что будет зимой, и делали, и вполне логично, что это делали, потому что к зиме надо готовиться с лета. И вы знаете, вы тогда совершенно резонно сказали, что зима будет тяжелой. Очень мы сильно верим в то, что зима будет не холодной. Слава богу, пока стучу по дереву, зима да, именно такая. Да, на самом деле. Зима именно такая, не холодная. Мы говорили о том, что, знаете, в худшем варианте будем там костры в Украине разводить, чтобы обогреться и так далее. Сейчас очень хочется, чтобы, мне кажется, очень важно, чтобы не было никакого расслабления у украинцев, потому что мы знаем, с кем мы имеем дело. В целом, состояние нашей энергетической системы. Вот по состоянию на конец 2024 года, на начало 2005 года. Учитывая то, что все-таки удары были по энергетике, что мы сейчас имеем на данный момент. Ситуация с энергетикой она продолжает оставаться сложной. С каждым ударом российскими ракетами, шакедами она становится все слабее. Как бы мы ни, ни говорили, не успокаивали всех, вот у нас все будет хорошо, но если каждый раз бить все время в одну и ту же точку, даже если мы меняем там оборудование, все меняем, все это будет приводить к тому, что она будет ослабевать. И как, показал последний, как показал последний обстрел, ну, например, мы уже практически лишились генерации на правом берегу Днепра. Его практически нет. Нет тут генерации, да. Последние удары, которые были в ДТЭК, в Днепрометровской области генерацию ДТЭК более там, 20 ударов привело к тому, что мы там фактически всего лишились. У нас остались только атомные станции, которые висят на одной-двух нитках поставки электроэнергии слева берег направо. На вся генерация сейчас скопилась на левом берегу. И на правой стороне а, будет очень сложный период. Поэтому а, ни в коем случае не расслабляться. Мы, мы должны быть готовы ко всем обстрелам, ко всем сложностям, которые могут быть. Особенно это касается ухудшение погодных условий и на фоне этого российских обстрелов, это может привести к крайне сложной ситуации в... не во всей Украине, давайте скажем так. Потому что у нас есть города, где действительно готовились к отопительному сезону, где действительно проводились работы, меняли трубы, а есть города, где вообще ничего не сделали. И не делали на основе 15-20 лет. Ну как в Кривом Рогу, где около 150 тысяч населения на 10 чисто декабря сидели без тепла можете себе представить почти два месяца начала должен был идти отопительный сезон а четверть города сидела без тепла вот так у нас некоторые города готовятся тому а, готовиться должны все и на уровне центральной власти и на уровне местных властей и сами люди должны готовиться я не зря говорил, вспоминайте это, я не зря говорил в июне, что люди должны думать и искать возможность переезда из многоквартирного дома в частный сектор. Вот, вот это абсолютно не зря, потому что, к сожалению, нельзя прогарантировать о том, что какой-либо мэр вдруг захочет что-то делать, либо не захочет что-то делать. Ну, есть у нас город Светловоз, где ну, последние, наверное, лет 10 никто ничего не делал, да, там. И как было, чуть, там, чуть не половина города без тепла, так оно и остается. Потому что денег нет, центральная власти денег не выделяет, тепло часто у них денег на трубы нет. В итоге все. Ничего нет и ничего не может быть. И таких проблем у нас достаточно. А есть города, где, ну не знаю, там, Хмельницкий, Кременчук, где действительно и работы велись, и трубы менялись, и генерацию какую-то свою строили за того, чтобы а потом в нужный момент а, и вот, как бы, когда будет очень сложно, то окажется, что у них все есть, они к этому готовы. Вот, вот, вот этот дисбаланс у нас, к сожалению, есть между а, у, уровнем местной власти и готовности, и желания, кстати, кроме того, что возможности, все остальное, самое важное, желание местной власти а, заниматься вот такими сложными проблемами. Им проще построить фонтан, а, что-то в парке там украсить, потому что его видит избиратель. А вот трубу он, к сожалению, не видит. Но когда улица заливает фекалиями, а в Киеве это регулярно делается, когда прорывается водоканал, то как бы парк Наталка, ну так себе в этой ситуации выглядит, да. И людям, конечно, хочется в парк Наталка, но тем людям, у кого порвалось там на борщаговке, прорвало трубы и залило тогда когда это два года назад, в 2022 году, залило полностью всю улицу э, ну, в этой ситуации уже вроде бы и парк наталка не тот. Потому, к сожалению, вот этот глубочайший дисбаланс до сих пор сохраняется, и отсутствие государственной политики, это тоже влияет на, на вот эти, на нерешение этих проблем. Олег, вы знаете, что я вам хочу сказать в конце этого разговора? Хочу прежде всего сказать вам спасибо, хочу вам сказать о том, что Обязательно. желаю вам тихої спокійної ночі. І в конце хочу сказати спасибо э, ворожним силам України за те, що ми з вами вот можемо і вот так теж вот общаться в прямому ефірі нашого Ютуб каналу. Благодарю вас. Да, спасибо вам за вам слова. Я приседняюсь благодарности Збройним силам України за те, що ми з вами сидимо в мирному затишному. перехожу на украинский автоматически, что мы сидим в мирном, спокойном возможности, да, общаться вот так, она защищает отбройные э, силы Украины. Слава Украине и слава героям. Героям слава. Олег Попенко присоединялся к нашему эфиру. До встречи.